Так, ми переходимо до наступного нашого персонажа, можна так сказати, документально. Насправді ще я хотів нагадати, що надихнуло нас на зняття, ну, взагалі на ось такий підхід до справи чи просто цього ось відео, те, що ми в п'ятницю знімали ролик рекламний про шкоду паління. Про те, як там хлопець купував пачку цигарок в супермаркеті, виходив, закурював і падав. Поэтому у нас вот наши надписи. Откуда растут ноги, цього вида, Так, привет. Так, здравствуйте. Меня зовут Кирилл. Я являюсь работником этой организации. Вот, что как еще рассказать. Мне 26 лет, вот. Живу в Киеве 7 лет, сам с города Бердянска. Довольно творческий человек и люблю спорт. И к курению отношусь к крайне негативно. Считаю, что это, так сказать, ну, трата большую часть денег, средств и времени. И при том, это, в первую очередь, неуважение к тем людям, к близким, ради которых ты куришь, да и вообще к тем людям, которые рядом с тобой находятся. Да, и можно сказать, я считаю, неуважение к будущему поколению, потому что мало того, что ты портишь себе здоровье, то есть передавая, передавая это курение, или, то, что ты ген, который уже из-за не запорчен, курением своему ребенку, ну, не самый лучший вариант, мне кажется, для будущего поколения, вот. А вот вспомни ситуации, вот, это очень интересно, ну меня человека, который не курит, вот, ты стоишь рядом, ну там я думаю, у тебя много друзей, там, которые говорят, вот. Вот давай, все так, вы там куда-то идете, что-то делаете, а ты проводишь день с человеком, который курит, это вот твои ощущения от того, что он постоянно выходит на перекур, или рядом с тобой стоит курить, дышит тебе там в лицо, или какие-то ситуации были вообще у тебя в жизни, когда ты просил, можешь там, ну, не курить? или ты это... относишься к этому, ну, ты молча сносил эти невзгоды жизни к... с курильщиком, или как? Не, ну, по-разному, то есть в зависимости от ситуации, честно говоря, столько разных, то есть одну ситуацию повторить, нет, так рад, расскажи пару примеров. Да. Ну вот, когда например с незнакомым человеком он закуривает и если, например, нахожусь в его доме или в машине таксист, то я стараюсь такси, например, если таксист, то я стараюсь попросить его прекратить, то что, ну, да. мне это раздражает, то что я лично не курил, поэтому у меня это отторжение идет, мне это раздражает, что я считаю, ну, что за бред человек берет и курит сигарету, ну, ну, что за бред, ну, делать нечего, пусть покурит бамбук, не знаю, линейку покурит, но я не понимаю этого, честно, кайфа. Потом были ситуации, когда, например, находился у кого-то в гостях, вот, чужого человека с родителями, пришел еще в детстве, он начал курить, но мой отец сам не курит, и мало, поэтому у меня такое действие. То, естественно, у меня идет, как сказать, внутренний протест, но я ничего не могу сказать. Или, например, в школе, когда курили, мне тогда еще не нравилось. Меня заставляли курить, было такое, но у меня еще с детства появилось, что я всегда умел легко противостоять большему количеству народу, крауду, бы, как говорится, по низкой толпе. Вот. В, в школе я пытался ну, как попробовать, что такое, -то, то Взял интернет 45 лет и понял, что это вообще меня раздражает. Вот. А, даже за тракта ходила у меня. Иногда. Честно, в школе дрался из-за сигарет. Ну, в школе там причины легко найти. Кто-то не так посмотрел, кто-то плюнул рядом с собой, уже все. Вот. Было прикол. Я, я, например, стою себе на перекрестке возле меня курит, и знакомый. Я говорю, можешь не курить. Он меня, естественно, берет и дует на меня съел. У меня сразу же красные глаза. Эй! И понеслось, поехала. Да, др драки происходили. А с девушками это вообще, ну, что с А были те девчонки, которые курили? Ну... У меня моя бывшая девушка курила. Это было... О, она ну давай. Да, это вообще драма. И сам прикол, вот говорят спортсмены не курит. У нее дикое огромное здоровье. Я заметил, что некоторые спортсмены курят и нормально. Она э, танцовщица была, при одна из лучших в своем стиле. Вот, в СНГ была, по краму. И когда она курила, у нас такие доходили до со, солнца, что она плакала, убегала от меня. У нас были конфликты. И главное, она настолько была курить, она не могла это, что она уходила иногда от меня на полдня вот, куда-то там погулять и курила. Потом приходила и плакала, и читалась мне, что это. Она любое слово могла держать. Вот я ей сказал, Оля, ты должна туда то, -то, то, то Ты сможешь взять? Она давала слово, она делала. Но к сигарету она, к сожалению, не могла себе перебороть. И книги читала она, и смотрела видео. И ну, тяжело было. Она это переборола, когда, когда у нее появилось что-то, что замена к сигаретам. Вот когда у меня не было времени на сигареты, когда появилось больше работы и все остальное. То есть человеку, чтобы что-то победить, надо чем-то другим заняться, альтернативу, мне кажется, найти сигаретами. Вот. Вообще, мне кажется, сигареты это настолько э, внедренная в наше общество вещь, что, что нам кажется, что нам такие... Супертехнология. Да. Мне кажется, сигареты это как будто как пойти пописать. Вот реально, ну что это возле меня кто-то берет и сыт? Я же никого возле никого не ссу, правильно? то же самое, вот земля туда но меня это раздражает. Иди сам, в голос. Сын, да? У меня в квартире вообще я запретил, запретил чтобы меня кто-то все выходит и курит, кто бы не приехал. Вот. Я говорю, и, ну выходишь там, возле в ты кури. Вот. Ну, смысла нет. Да, кстати, я заметил, я вот боксом занимался. У нас были ребята, которые курили. Я просто удивлялся, ну, чаще курят те, которых дико, много здоровья. У них запаса больше здоровья, чем у мужчины людей. И они его легко тратят, не замечая, что запас это скоро закончится. И это очень интересно смотреть, когда бензин-то резко заканчивается. Здоровье у спортсменов, если у больших людей, они постепенно, то у спортсменов они резко отрезаются. И вот интересно смотреть, когда он курит, и потом папс, бой следующий, а он уже все. Скурился. Такое тоже бывает никогда не прогадаешь. И он потом начинает бросать, выкарабкиваться, все нормально. Но потом почувствовал, опять вроде все нормально. Опять сигарета и опять так. Ничего не учит. Ну все, давай, пожелай что-нибудь. Ну я пожелаю вам, знаете, что, самый лучший выбор, чтобы бросить сигареты, это их не начинать. Пейте молоко, жуйте колбасу. Спасибо все. большое.